Почему? Потому что если кровь сглотнете, рвота может быть. Вот, знаете, 3 часика посидите, через 3 часа доктор осмотрит, чтобы не было следов крови, и отпустит вас. Давайте следующий. Опс! Так, человек. Сейчас как этот шланг на заправке. Обычно отрываешь. Сильно выдохнули. Это вы плохо выдохнули. Остановилась, потом закрыла рот, а я вам в это время закрою нос, и резко вдохнула. Вдохнула. Нет, рот не открывать. И не носом, и не ртом. Я вам закрою нос, вы закроете рот и попытаетесь при закрытом рте, и носе вдохнуть. Давайте тренироваться. Выдохнула. Рот закрыла, вдохнула. Умница, красавица. Вот так вы мне сделаете. Отлично. Умничка, молодец. Вот оцениваем полость носа. Кстати, у нее, прошу обратить внимание на носовые раковины. У нее надо разобраться, почему такой вазомотор. Потому что аллергонам у нас присутствует. Ну вот, так надо сдать, наверное, кровь на иммуноглобулин Е, на пищевую и респираторную панель. Значит, как? Давай, зайка. Выдохнула, вдохнула. У нее не концентрическая, тоже передняя, задняя, но это только, видите, только потому, что я вижу, когда она захлопывает. Но я плохо вижу. Все, зайка, все, смотрим корень языка. То, что нам крайне архиважно. Видите? Значит, во-первых, посмотрите, прошу обратить внимание. Глотни, дорогая. Значит, прошу обратить внимание. Так, грушевидный синус, у нее какой-то отечец. Надо ей бы на предмет рефлюкса посмотреть. Потому что у нее, смотрите, какой надгортань. Тоже есть, да. Вот, терапию надо тогда назначить. Итак, стали на корень языка. Дорогая, выдохнула. Вдохнула. Опа, вот это вот, смотрите, что такое жир. Так, а где наш индекс апноэ? Все равно ее надо еще прицельно следовать, у нее будет нелегкая, у нее будет тяжелее. Потому что это на фоне да, у нее будет тяжелее, это однозначно. Потому что, почему я так говорю, потому что вот эта обструкция концентрическая, которую вы видели на фоне отложения жировых масс, она самый тяжелый вклад. Значит, но мы имеем документ, и мы не имеем права его игнорировать. Поэтому мы выставляем синдром обструктивного апноэ сна. Легкость, можем сказать, но я думаю, М2 как минимум. Далее О4. Представляем, у нас полная обструкция на уровне неба и на уровне боковых стенок глотки. H гипофарингеальный 0 у нас, L 0. То есть гипофарингеальный гортань и язык у нас не заинтересован. Что данной пациентке рекомендовано? Ей нужно давать СИПАП-аппарат, худеть на СИПАП-аппарате, а потом решать, когда повторять вот эту манипуляцию, что мы повторяли, если нет на уровне боковых стенок глотки, тогда... Ой, извините. Тогда смотри. То есть можно я здесь добавлю с точки зрения именно полисомнографии и комплексного понимания пациента, что здесь действительно мы недооцениваем в этой ситуации степень тяжести апноэ, потому что на фоне базовой инсомнии, на фоне определенных эмоциональных моментов нет глубокого сна. Это идеальная пациентка для имплантации. То есть потом, когда она уберет вес, когда она снимет этот жир, прошу обратить внимание, открой рот, мягкий язычок. У нее малампатий 1. То есть этой пациентке устанавливаем импланты и чуть-чуть уволотомию, буквально избыток ранов постсоветского пространства, она ей не овладели еще в полной мере, поэтому Беларусь, как ни странно, оказалась пионерами, поэтому нас пригласили поделиться опытом этой операции, осложнениями, какие бывают, отбором пациентов для этой операции в Екатеринбурге. Поэтому, я думаю, сейчас внедрится эта операция, и все будет оптимально для вас. Может быть, меньше.
есть это без крови, без операции, лазером, каким образом, инвазивным? Безусловно, инвазивно. То есть суть методики в том, методика применяется для лечения пациентов с болезнью остановок дыхания во сне, то есть синдромом обструктивного апноэ во сне, и храпом, вызванным вибрацией мягких тканей, в частности мягкого неба. Методика укрепляет мягкое небо, формируя каркас, и не позволяет небу западать и, так сказать, создавать эпизод остановки дыхания. Вот в чем, собственно, кратко смысл методики. И с каким храпом к вам нужно идти? После того, как храпнул один раз ночью, к вам бежать, или когда уже действительно серьезная остановка дыхания, мешаешь там соседям спать? Сам по себе храп – это просто звуковой феномен от прохождения воздушной струи по дыхательным путям. И всегда считался признаком здоровья. Не зря раньше говорили «богатырский храп». Поэтому, безусловно, не нужно бежать к врачу, если ты просто храпишь, и это никому не мешает. Если же это вызывает, что должно насторожить? Выраженная дневная сонливость. Когда человек не высыпается, то есть не просто соседи из-за его храпа не высыпаются, а он сам не чувствует удовлетворения от сна. Когда он разбит, повышенное мочеиспускание по ночам, то есть человек встает и не может найти себе места. Когда партнер по кровати говорит, что бывает остановка дыхания, потом резкое всхрапывание, и человек опять дышит. То есть какие-то значимые признаки, которые мешают повседневной жизни, когда можно заподозрить вот этот синдром страшный, который может привести к смертельным и грозным осложнениям. Только в этом случае нужно идти к врачу. Наверняка храп или апноэ встречается в с определенным набором заболеваний, как тоже ожирение, да, возраст, не знаю, там. Безусловно, это заболевание увеличивается с возрастом. У женщин оно сравнивается по статистике мировой с мужчинами в постклимактерический период. С возрастом, конечно, ткани утрачивают свою тургор, то есть свою более дряблое, это безусловно. Но очень много пациентов молодых, у которых после перенесенных заболеваний развилась эта дряблость воспалительных в глотке. Поэтому это нельзя сказать, что какой-то определенный контингент. Почему такой высокий интерес? Потому что заинтересовано именно молодое, трудоспособное